Итак, всем привет! Сегодня наше видео будет нести околообразовательный характер. Как я и говорил, мы работаем исключительно на импровизации. И сегодня мы поговорим с вами о том, как у нас развивался хип-хоп в стране, начиная со времен постсоветского пространства, до чего он дошел на сегодняшний день. Посмотрим несколько видосов, прокомментируем их. Собственно, вот, погнали. Так, сейчас я подрублю видосики и буду вставлять свои 5 копеек. Вообще, братцы, кролики и сестрицы, вы в курсе, что у нас впервые отголоски рэпа прозвучали еще в 1984 году, в тогдашнем СССР? Я вот сейчас открыл страничку в Википедии, не буду врать, пользуемся этой херней. Вот, соответственно, впервые рэп прозвучал в СССР из города Куйбышева в 1984 году. Соответственно, диджей Канон совместно с местной группой Час Пик записали 25-минутную программу, которая вскоре разошлась по всей стране на магнитолах, на кассетах, которые еще нужно было карандашиком вот так вот разматывать для того, чтобы послушать заново. Некоторые из наших зрителей, конечно, уже этих времен не застали, к сожалению или к счастью, но тем не менее, мы кайфовали в это время. Так, в 1984 году меня еще не было, конечно, и в планах даже, но тем не менее, я просто уже начинаю вспоминать то, каково было кайфово вот эти ощущения испытывать. Кофейку глотну. Мы будем говорить о более известных рэп-исполнителях, даже, product placement, к сожалению, не наш. Вот, даже о тех, которых могут знать молодые исполнители, молодые ребята, это если быть точнее. Будем говорить о первом в нашем топе, ну, условном топе. Это Михей и Джуманджи. Собственно, послушаем. Мне тебя бы не убить, не любить тебя как. Вот где ответ, вот как битва покажет, где больно, равно как соль, сука, любовь. Сука, любовь. Это было такое ответвление регги-рэпа, хип-хопа, раста, если его можно было бы так назвать. Михей сам об этом говорил много, к сожалению, этого исполнителя на сегодняшний день уже нет в живых, он умер в 2002 году от остановки сердца, если мне не изменяет память, сердечного приступа или еще что-то такого. Но, тем не менее, треки, именно вот этот трек, он очень популярный, наверняка многие из вас его слышали и кайфовали. Идем дальше. На сердце боль, взгляд смотрит в небо, ждет ответа. Душа не верит в то, что нету, тебя уже нету. На сердце боль, взгляд смотрит в небо, ждет ответа. Душа не верит в то, что нету, тебя уже нету. Щемит в душе тоска, да синий сигаретный дым видает. Культовые парни, многоточие. О! Я хочу разобраться, в чем дело, помоги мне, помоги мне. Я хочу, чтоб моя душа тоже пела. Я хочу найти сама себя. Я хочу разобраться, в чем дело, помоги мне, помоги мне. Я хочу, чтоб моя душа тоже пела. Галимая суета, работа до 7-го пота. У меня нет времени послушать даже анекдот. У нас будет еще один трек Децла, уже под псевдонимом Литрук в будущем, скажем так, вы увидите. Конкретно эта песня являлась саундтреком к фильму «72 метра». Очень рекомендую, посмотрите, не пожалеете. Погнали дальше. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра. Если мне не изменяет память, хотя она делает это довольно часто, то этот трек Василий записал еще в 98 году под псевдонимом тогдашним Баста Хрю. Загуглите, посмотрите, я не ошибаюсь вроде как в этом случае. Погнали дальше. Мы берем это на улицах и несем сюда, ожидая, что скажут города. Это родилось в борьбе за воплощение мечты и навсегда сохранить себе ее черты. Мы берем это на улицах и несем сюда, ожидая, что скажут города. Это родилось в борьбе за воплощение мечты и навсегда сохранить себе. Пацаны из касты говорили о том, что творится на улицах, и не было еще на тот момент того пафоса, который мы можем увидеть в нынешних клипах некоторых рэп-исполнителей, коими они себя называют, по крайней мере. Но это еще круто, это начало нулевых, это еще такой олдовый хип-хоп, настоящий олдскул трушный. Прям по кайфу.
знает его, Ляля любит, добрая душа, Ляля любит только он лох. И Ляля все же говорят, что он тебя погубит, только ты бежишь к нему со всех ног. И твоя старушка мать, Ляля, по ночам не спит, ждет тебя, не гасит свет. А тебя все нет и нет, наша Ляля дома нет, наша Ляля снова дома нет. Загубили, Ляля, загубили. Старичок Серега на самом деле являлся основоположником фаст-флоу на постсоветском пространстве, в чем вы можете убедиться, посмотрев на этот клип. На самом деле, то еще веселье. Всем постам, всем по местам, вот они, караты, темпо, бомба, всем постам, всем постам. Эй, старина, шали, как ты видишь, судьба свела, переплела серые тона. В мазь гобеленовым коврам, богам, угодно просто людям. Значит, наши пути неисповедимы даже, вот как. В децибел, чтобы замигало красно. Моргенштерна нашего школьного времени. Сейчас на самом деле наблюдать за этим прикольно. Смотреть прикольно. Принц из сказок для Бикса, но ближе к утру они говорят мне: судить не торопись, смотря сверху вниз. Там, где большому тесно, мне... Скажи мне, мама, сколько стоит моя жизнь? Моя жизнь это драма, моя душа несется ввысь. Скажи мне, мама, сколько стоит моя жизнь? Баста записал этот трек в 2006 году, и это был один из первых клипов, которые он пробил на телевидении. Тогда же появилось творческое объединение Газгольдер. Честно, не помню, кто туда входил на тот момент, но помню, что именно вот этот клип в 2006-2007 году начали крутить по телевизору. И тогда наши люди в нашей необъятной стране, которые смотрели только ящик, потому что интернет не был еще так развит, они получили возможность познакомиться вообще с тем, что такое хип-хоп. Это круто. Баста, респект. Моя жизнь это драма, моя душа несется ввысь. Просто галимая попса. Стим, ты больше не андеграунд. А чё, Стим теперь реально Серегой? В 2007 году этот трек звучал у каждого второго третьеклассника, который шел по улице с телефоном. На колонках тогда не слушали, слушали именно на телефонах, на динамиках. Верил все эти годы, концерты, лейблы, группы, сборники, альбомы. Я и есть все это, все остальное бред. Я и есть рэп, парень, я и есть рэп. Тук-тук-тук, колеса бьются об рельсы. Я в купе, за окном весна, уже апрель месяц. Мимо мелькают леса и поля. И вроде прошли эти мысли, что ты теперь не моя. Не так далеко. Центр по кайфу делали. Потрепанных псов. 1 сентября дворник жжет листву. Серым облакам наплевать на нас. Если знаешь, как жить, живи. Не хотела плыть, как все, так плыви. Но я жду чуда, как 20 лет назад. Следующими будет песня ребята из группы Грот. На тот момент, в моем понимании, это 2010, по-моему, год. 2517 и Гроты, еще и тогда Миша Маваши. Они делали именно такой правильный рэп, который они называли его, по крайней мере, Миша говорил о том, что это прям правильный смысл и так далее. Но мне кажется, что именно тогда парни были еще более-менее радикальными, прям такими. Сейчас то, что они делают, это просто вышка. Ребята из Грота, просто, пацаны, вам респект. Вы крутые. Человек против танка воистину неравный. Мне нужно минимум 3, я преисполнен фразой. Души уйдут золотой тропою, клином журавлей над головой. И на те крыши на покоя. Против упырей мы вызываем на бой. Души уйдут золотой тропою, клином журавлей над головой. И на те крыши на покоя. Основоположник Грайма в нашей стране подъехал. Господин Оксимирон. Вагабунт, клан. Я не просто баламут, хам. Я свой собственный труд. Так, это летопись. Нужны разные флоу. У меня 9 есть, зови меня Вуд. И пусть ты хоть аламут, рал. Но я не приступен, хотя тут вам даже дети продадут. Грамм, половину зовут хан. Если тут кто-то курт, то он небо не гуд.
Там снова, что я не расист, но тут каждый второй орангут. Всюду блуд, Болливуд, хлам. Это Е16 вперемешку нас, и Бангладеш, вьетнамцы и полно матерей. Охуенно. Одним словом. 2, 3, 4. Притормозим на секундочку. Вот пару слов о Ване Нойзе. Что хотелось бы сказать. У него есть определенный стиль. Ты всегда узнаешь его подачу, его песни, его клипы просто из тысячи. Почему? Потому что он необычный. Он очень круто подает материал, тот, который он пишет. Видно, что человек делает от души. Конкретно этот клип, это тому подтверждение. Очень прикольно, очень круто. Блин, прям класс. Начинаю затемная хрень, когда заканчиваю засветла. Ясный план имею на любой из дней недели, не исключая выходных и праздников. Грязь видна на коже и одежде, в душ хотелось бы, конечно, но похоже не попасть туда. Счастье там, где нет меня. Сейчас притормозим. Маленькая рекламка. Футболочка. Помните, да, из коллекции, коллаборации с Бандитом? А это то, о чем я говорил. Это трек Децла, уже под псевдонимом Литрук. К сожалению, опять же, этого исполнителя уже нет с нами. Но конкретно именно этот трек заставляет просто мурашки бежать по моему телу. Почему? Потому что, в моем понимании, это просто охеренно стильно. Это очень стильный клип. Блин, это круто. Сейчас посмотрите, сами убедитесь. Погнали. Okay, Rasta Mafia, come on. Woke up this morning, things got alive. Breakfast on my table because I got a wife. I don't watch TV, for that I got no time. I get high instead of drinking red wine. I don't play no games, I don't remember names, except for those who I trust in my insane brain. I drive good car instead of new car. Reliable stuff is what I do so far. My name is DTS to the L. I drop healing rhymes on your dead cells. I don't talk fairy tales, in my world fate dispels. Music is my life, I'm original rebel. People talk, people gamble, people wanna know what is hip, what is hot, what is going on. Who's an ugly duckling, who's a black swan? But I don't give a damn, I got my own song. I got my own song. I got my own song. My own song. Riding down the block, hands on the clock. This beat rock, so turn the volume up. Shake what you got, bounce non-stop. Spin around to the sound of my mafia. This is for real G's and all the queen bees. Stuff is fresh, feels like a light breeze. New dimensional music straight. Охуительно. С тобой. Поймал огонь, следующий проход на пролом ногой. Мой город слишком мой город слишком большой. По одной стороне едет Порш, на другой лежит бомж. И как из грязных душ достать затупившийся нож? Мой рэп льется как дождь, стекает с плеч до подошв. Ведь то, что я покупал, и ты без спора возьмешь. Пацан выбирает стратегию, чтобы выжить в урбане. Кто-то жмется на кухне, кто-то хватает круглые. Я глаза закрыл, и прикинь, во сне меня накурил Берил. Благодарил за рэп, он прямо так и говорил. Заебись, у вас хип-хоп, и подарил мне бонг. Потом глаза открыл, ни бонга, ни берила, но вроде накурила. А когда это было? Это было, когда Жека морил за дебила Джека. И было хмуро, плакало лето. Было бабла, котлета, дискотека. Начало века, диски, фека, виски, горы, шпека, мысли. С Сибири подъехал. Что будь здоров, Челяба на проводе, ровно в бит колотим. Правая качает, значит ты такой не один. За хороший звук, сани пластику благодарь. За дым этому дому, времени за этот день. Чекпоинту за то, что не потерял. Я понял многое, на некоторое забил. Долобил ее, натаревал, пока гнал мир. Танкоград, сила, стиль не остыл.
а над городом облака. Коридоры, берега, проспект, река. Двигаю наверняка мир на умника. Пес легавый пиканил, я не вникал. Клип напоминает первые клипы раннего Эминема, просто очень круто. Когда он еще вставлял вставки с рэп-баттлов. Здесь ребята делают вставки с концертов. Прям круто. Осталась мазня, огонь, воздух, вода и земля. Летопись Танкограда, хроники дня. Лопаю по карманам в поисках жиги. Где-то же был этот чертов крикет. В планах взорвать то, что взял у барыги. Копы обламывают, но я не выкину страх. Надо пацанам по дворам от слона. Музыка улиц поверх лунных сонат. Люди сутулятся изо рта с паромат на борту авто. Танка не... Вот сейчас смотреть эти клипы прям класс, нравится. Еще один дружный андеграунд. Чемодан Клаб. Чемодан, чемодан. Круги под глазами. И раз, два, три, четыре, пять, шесть. Я давно уже выкинул знамя. И его затоптали ногами. И я готов принять наказание. Эти круги под глазами. Я давно уже выкинул знамя. И его затоптали ногами. И я готов принять наказание. Эти круги под глазами. Снова в деке эти повторы, на которых ебошим всей конторой. Трясина и не дай бог. Те, кто понимает значение слова underground, те и слушают вот эти треки, потому что ребята делают реально качественно, по крайней мере, вот то, что они делали, это круто. Не знаю, как у них сейчас все в творческой сфере, но вот это прям круто. Сейчас у нас, в моем понимании, начнутся ребята, которые являются фрешерами, так называемыми, а первый из них это Фараон. Погнали. Узнать маме, за что у ее сына. Если я в зоне весь день, если я в зоне весь день, можешь дальше пиздеть, но помни, что я везде. Если я в зоне весь день, если я в зоне весь день, можешь дальше пиздеть. Два варианта, либо никто, либо ты на коленях. С тобой твоя команда, но подругу пялит тренер. Я покручусь пару ночей, чтобы прожить неделю. Если ты скажешь, что ты труп, я тебе не поверю. Лучше быть запертым в себе, чем остаться снаружи. Зомби-апокалипсис, где ум заменяет оружие. Я убегаю от луны, чтоб видеть лучи солнца. Но она каждый раз дурманит блестящим червонцем. Возможно, мы загнаны в угол псами, что слюни пускают на кукол. Сами лишь молятся только на купол. И вечером сунут пакет тебе в руку, сука. Оглянись, поищи на теле бирку. Тебе дали еду, но только твоя ложка с дыркой. Мы не знаем. Вот этим ребятам рисуют. Верим в чудеса, моя пуля, я бы сам их творил и раздавал бесплатно. Не, ты чё тут вес на весах, пресс на весах. Должен понимать и сам, стыд и срам, шум и гам. Томми Ган, хулиган, братату, пока силы незаметно. Себастьян из города. Лучше бы вы не давали повода. Психика поломана, в городе ни слова. Заново, заново, бич. Заново, заново жить научи. Заново, заново, бич. Заново, заново жить научи. Заново, заново, бич. Заново, заново жить научи. Заново, заново, бич. Во мне пол-литра водки в доле с марихуаной. Да не, я в норме, я не болен, вали из ванной. Во мне пол-литра водки в доле с марихуаной. Да не, я в норме, я не болен, вали из ванной. Танцуй сама. Смотри, я в план, смотри в глаза, смотри, я в ноль. Танцуй сама. Смотри, я в план, смотри в глаза, смотри, я в ноль. Танцуй сама. Смотри, я в план, смотри в глаза, смотри, я в ноль. Танцуй сама. Смотри, я в план, смотри в глаза, смотри, я в ноль. Танцуй сама. Просто не хотел
наши пальцы. Ты не дозвонилась мне и звонишь моим пальцем. На вопрос, как улыбайся, на должном на речь, как сам, не парится. Мне нравится, что кто-то хоть норме здесь. В остальных прокисших минах, будто бы мой близнец. Хит. Грибы разорвали в 2000... каком году, блин, вспоминай, 2016 или 2017, по-моему, в 2016. Именно вот этот клип просто из каждой второй тачки этот трек звучал, это, блин, было круто. Пацаны тогда делали вещи. Сейчас они, кстати, после того, как распались, у них новое музыкальное формирование, которое называется Грэпс. Ну, прикольно, прикольно, делают классно. Советую вам ознакомиться, послушайте. Готов убежать за тобой на край света, чтобы еще раз по-новому все повторить. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Голос твой, он как будто колыбель. Я обниму тебя, чтобы не стало холодней. Курточка моя так хорошо сидит на ней. А твои глаза... Я не жалуюсь, но образ существования этот однообразен. Мне нужна только искра, мне нужна только искра, мне нужна только искра. А то что-то как-то кисло. Мне нужна только искра, мне нужна только искра, мне нужна только искра. А то что-то как-то кисло. Заметили тенденцию, что треки рэп-исполнителей начали развиваться каким образом? От более таких задушевных, отчасти даже пацанских, да почему отчасти, наверное, пацанских таких треков, они начинают ударяться в какую-то танцевальную тематику, но некоторые из них, как вот трек «Фараон», что-то более философское. Интересно за этим наблюдать, на самом деле, прикольно, но тем не менее есть определенные исполнители, которые, вот, допустим, даже в этом топе мне понравились больше всего. Каждому свое. Только искра, мне нужна только искра, мне нужна только искра. А то что-то как-то кисло. Мне нужна только искра, мне нужна только искра, мне нужна только искра. Раздеваю догола малую. Я раньше не видал ее аппаратуру. Она хочет пить, хочет маракую, а я хочу ее, если хочу, то буду. Каждый день праздник, она говорит, что мой взгляд ее дразнит. Снова закипит в охуевшем экстазе. Я в ее полифол, я в подкате, но сзади. Каждый день делаю это мою кредо. Я убираю их ник звезд, сделав чистым небо. Все твои понты для нас уже давно не левел. Ты удивишься, но у нас все базарит нехуй. Без особой смысловой нагрузки. Нежная, но я для тебя кактус. Суки ожидают, что когда-то я расслаблюсь. Нет, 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 нет. Ламбада, мы танцуем, мы пара песней. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Ламбада, мы танцуем, мы пара песней. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Ламбада, мы танцуем, мы пара песней. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Вот мы и подошли к той тематике, которая мне нравится меньше всего у современных рэп-исполнителей, а именно, это то, что было актуально в Америке, наверное, еще в начале нулевых, когда чувак понтовался тем, какая у него крутая тачка, как у него много денег и какие вокруг него сучки. Вот это мы видим сейчас, и поэтому вот в этом ролике не будет таких персонажей, как Моргенштерн, LJ и прочие хуеты. Ладно, идем дальше. Old school, new school, наш учитель Саша Скул. Злой
нас детей заперло на карантин. Ты хуй поймешь, сколько гвоздей осталось в гроб заколотить. Наступит слюней рефлекс, собаки Павлова флекс. Эти фишечки по жизни я выбил, как Данкин Кэпс. Мрачной юности адреналин мне вдарит по глазам. Надоедливым флешбеком мы с ним вышли по разам. Будто салом голубым тут тихо клон мой обрастал. У меня на этой почве есть на сердце борозда. Время заживать детей растворит, как крокодил. За углом вчерашних дней ты ебашишь гликодин. Нас закрутят 0,1 лет блестящий серпантин. Old school, new school, а я в школу не ходил. Время заживать детей растворит, как крокодил. Блять, вот я о чем и говорил, это просто заставка, на которой бегущей строкой зелеными буквами написан текст песни, но это, сука, захватывает. Блять, ITL просто пушка. Ребят, слушайте хорошую музыку, реально хорошую, не слушайте хуйню всякую, слушайте крутой трек. Прям вообще свежак от Мияги и Эншпиля. Уже Энди Панда, сори. Тоже пацаны в стиле очень круто прибавили. Я сам будто себя наказал этим непониманием, перестал себе тупо доверять, тебе без устали жаловался на людей. Караван гремел и негодяй потешал себя баснями о воде. Но то были миражи, ты покаяние мое, найди-ка меня скорей. Пустынями верными я кочевал, до песок глотал следы. И не надо быть тут пророком, чтобы понимать суету беды. Сам приволок эти плечо мыслями, выстрелами судьбы. Убивали во мне этого бога, что по сути был по воды. Мое тело минут, более не жалей ты тело минут. Грязными пальцами более не трожь мою душу недоношенную тело минут. Здесь для тоски вереницами пульса, недоброжелатели точили тапу. Блядь, круто, что есть вот такие ребята, которые просто гнут свою линию и делают очень стильные треки. Очень стильные клипы, и при всем при этом им не нужно понтоваться ни баблом, ни тачками. Пацаны топят за искусство, и это круто. Однозначный лайк. Ну что ж, друзья, я надеюсь, вам понравился такой формат видеороликов. Пишите свои комментарии, обязательно оставляйте пожелания, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Все ссылки на наши соцсети будут в описании. Я надеюсь, что в таком формате мы и будем дальше продолжать с вами работать. И обязательно высказывайте свое мнение. Мы здесь за равноправие и за прочую хуйню. Голос каждого учтем. И еще у нас 10 сентября разыгрывается толстовка охеренная. Ссылка на розыгрыш в описании. И когда у нас на канале наберется 1000 подписчиков, мы разыграем кроссовки любые, стоимостью 5000 рублей. Вы их выберете, мы просто вам их отправим. Можем даже прямо на вас заказать доставку. 5000 рублей это только стоимость кроссовок. Understand? Understand. Доставку мы тоже оплатим. Все круто. Мы проведем розыгрыш ровно тогда, когда у нас будет всего лишь 1000 подписчиков на канале. Всем мир, добра, удачи, слушайте хорошую, качественную музыку. Всем пока.